Я прошел весь путь выборной кампании от начала до конца, не только как участник списка КПРФ, но и как одномандатник. Значит, я говорю свое личное мнение, что я никогда не буду считать эти выборы честные и чистые. Почему? По определению того, что они таковыми не являлись с самого начала, еще полгода назад, когда уже началась предвыборная кампания, и когда началась вот эта вся подготовка, мы уже все ощутили, что этими вещами в нашей области и не пахнет. Я, по крайней мере, проходил выборную кампанию шестого года, как и Сергей Александрович, и скажу, что для меня никакой разницы нет. Она была очень даже похожа, может быть, даже в чем-то более грязная, особенно в черном пиаре и в активизации черных газет по лидерам двух партий «Справедливая» и КПРФ. Значит, то у меня тут как бы нет никаких иллюзий, и я в этом случае не могу там, лукавить и сказать, что все было хорошо. Единственное, что можно сказать, что, наверное, подсчеты голосов, по крайней мере, на моих участках, где я сам присутствовал, uh -huh. и, и, в общем-то, работа избирательных комиссий, областной избирательной комиссии, территориальной и участковых, ну, в принципе, можно поставить хорошую оценку. По крайней мере, все было более-менее при подсчете спокойно, ясно и понятно. Это в городе Кирове то, что отвечаю по другим территориям кировской области и когда мне сейчас звонят куча людей и говорят как вы лидировали на 3 часа ночи э, очень активно и очень хорошо и потом все начало валиться и рушиться то на самом деле тут э, наши неугомонные члены другой партии до сих пор не успокаиваются и говорят что будто бы кпрф и справедливая россия продали голоса единой россии и из этого все так случилось это полная чушь и бред потому что наша партия Никогда ничем не торгуют, и голоса избирателей не продают. Хотелось бы тогда позицию Сергея Александровича сразу услышать, mm -hmm. потому что насколько я знаю, там сразу после выборов были встречи руководителей. И первых лиц партийных списков с губернатором и там, ну, насколько писались, писалось в прессе, да, потому что мы не очень знаем, что там происходило, но звучало, что выборы прошли вроде как сильно чище, там и особых серьезных претензий, таких радикальных, нет. Сергей Александрович, вот ваша позиция какая? Ну, я не знаю дмитрий михайлович уже высказался или нет еще я, я, я закончу то в данном случае моя там личная позиция что я считаю что там какая то высшая сила или математические гении все таки сработали в ночное время я не, не уверен что в районах области э, наши голоса не были куда то перекинуты я тоже не верю в такое резкое падение когда мы шли первое и с большим отрывом от, Копа, от единой россии все там, в течение трех-четырех часов очень резко произошло изменение, и это не только я заметил, это заметило все практически население, кто активно следил за выборной кампанией. Так что у меня своя точка зрения. Угу. Сергей Александрович. Да, я бы хотел э, тоже представить э, точку зрения нашей партии, мою личную точку зрения. Э, ну, Во-первых, э, буквально на следующий день после окончания подсчета голосов, или 14 -го марта, мы встречались с Никитой Юрьевичем Белых и сказали о том, что действительно выборы и конкретно подсчет голосов, на мой взгляд, был справедливый mm -hmm. и правильный. Да, вот в этом отношении у нас претензий к областной избирательной комиссии нет. Ну, а если говорить о ходе самих выборов вот в течение этой предвыборной кампании, три с половиной месяца. Ну, действительно, были и применялись партии большинства грязной технологии, значит, было административное давление. Вы факты можете назвать какие -то? Ну, я вам скажу, что у одного из наших кандидатов по 24-му избирательному округу были сняты баннеры на автобусах значит, по договору с транспортным предприятием он разместил эти баннеры на значит наклейки на автобусных угу. на автобусах и они по непонятным причинам значит были было отказано в реализации договора на предоставление э, рекламных площадей на транспорте э, значит как Потом мы выяснили, что под давлением администрации города Кирова автоперевозчику в, в ультимативной форме было э, сказано о том, чтобы он э, снимал вот эти вот рекламные баннеры, рекламные плакаты партии Справедливая Россия. Значит, в отношении э, баннера напротив администрации города Кирова это на проспекте на улице э, Карла Маркса. Напротив администрации есть огромный баннер размером 4 на 8. Также ⁇ Справедливая Россия ⁇ заключила договор с компанией, рекламодателем, на предоставление вот данной баннерной стойки значит, или конструкции баннерной. И мы 2 марта начали размещение наших баннеров. То есть начали вывешивать. И после того, как мы вывесили уже на обе стороны баннеры. С одной стороны, у нас вывешивался плакат значит, с таким лозунгом, что у Победы есть имя. Александр Николаевич Мальцев там висел двукратный олимпийский чемпион. А со второй стороны ваш покорный слуга, лидер партии «Справедливая Россия» Доронин Сергей Александрович значит, также точно поступило распоряжение с администрации города Кирова о немедленном Значит, разрыве договора с политической партией «Справедливая Россия». И, к сожалению, рекламодатель в приватной беседе о разговоре был вынужден сказать, что «ребята, извините, я не могу вам, не, не, несмотря на то, что уже заключен договор, проплачены деньги, значит, разместить вашу политическую рекламу, так как на меня оказывается серьезнейшее давление. Ну, по всем, по этим случаям, естественно, мы будем дальше разбираться. Да, вот я хотела спросить, как вы отреагировали. То есть, есть это де-факто, и до де Юра мы подали заявление в соответствующие органы. Ну, также еще ряд, там, десятки, может быть, мелких каких-то там замечаний, ну, и крупных замечаний. Но я бы хотел сказать о другом, наверное, да, что наверное, тот, кто не работает, не делает ошибок, да, Поэтому, естественно, в полу борьбы, серьезнейшей политической борьбы, и просто так ведь вы понимаете, что власть никогда не отдается, да. Угу. И, естественно, противодействие оказывала нам партия большинства, как она себя называет, партия Единая Россия. И есть понимание, что многие чиновники сегодня имеют партийные билеты в своих столах, поэтому давление административное, естественно, оказывает.